Я буду снимать сейчас небольшие короткие видео, чтобы можно было скачать. Да, вот люди тут живут, несмотря на отдаленность. Где-то теплоход должен быть. Не знаю, с какого бота будем гонять. Вон он, по-моему, идет. Сейчас мы идем по Кишким шхерам. О, самолет летит. И забавные его плакаты. Вон идет теплоход, не знаю с какого бота. Будем его гонять. С этого, по-моему, он ушел в ту сторону. Ну вот, отлично. Можно снять, как обгоняем теплоход. О, тайфун. Да. Тайфун. Ну, тоже идем. Да, я это место уже снимал. Сейчас мы идем на Метеоре. Вот все зеленеет, вот красота уже какая. По сравнению с тем, что было, когда мы шли на комете.
Не слышь, тогда ничего. Так, красота.